Велимир Хлебников, часть шестая. Сегодня снова я пойду туда, на жизнь, на торг, на рынок, и войско песен поведу с прибоем рынка в поединок. Курган. Копье татар, чего бы ни трогало, бессильно все на землю клонится. Раздевший мирных женщин догола, летит в Сибирь, Сибири конница. Курганный воин, умирая, сжимал железный лик еврея, вокруг земля, свист суслика, нора, и курганный день течет скорее. Семья лисиц подъемлет стаю рожец, несется конь, похищенный цыганом, лежит суровый запорожец, часы столетий под курганом. 1915 год. Тризна. Гол инак лежит строй трупов, песни смертные прочли. Полк стоит, глаза потупив, тень от летчиков в пыли. И когда легла дубрава на конце глухом села, мы сказали «Небу слава!» и сожгли своих тела. Люди мы или копья, копья рока, все в одной и той руке. Нет ниц вемы, нет урока, а окопы вдалеке. Тех, кто мертв, собрал, кто жив. Кудри мертвых вились руса. На леса тела сложив, мы свершали тризну руса. Черный дым восходит к небу, черный, мощный и густой. Мы стоим, свершая требу, как обряд велит простой. У холмов, у ста озер, много пало тех, кто жили. На суровый дубовый костер мы русов тела положили. И от строгих мертвых тел Дон восходит, и Иртыш, сизый дым клубя слетел. Мы стоим, хранили тишь. И когда веков дубрава озарила черный дым, стукнув ружьями направо, повернули сразу мы. 1915 год. Годы, люди и народы убегают навсегда, как текучая вода. В гибком зеркале природы звезды невод, рыбы мы, боги, призраки у тьмы. 1915 год. Воспоминания. Достойны славы пехотинцы, закончив бранную тревогу, но есть на свете красотинцы, и часто с ними идут в ногу. Вы помните, мы брали Перемышль пушкинианской красоты? Не может быть, чтоб вы не слышали осады вашей красоты. Как судорога, пальба Кусманика, или Перемышль старый старица, от поцелуев нежных странника вся современность не огарится. Ведь только не огари, воскликнул некогда товарищ. Самоотрицание ванчари на землю ласково чинарис. А вы, старейшие из старых, старее, нежели Додо, идите прочь, не на анчарах вам вить воробушка гнездо. Для рукоплескания подмышек, раскрывший свой увядший рот, вас много трепетных зайчишек скакало в мой же огород. В моем пере на Миссисипи обвенчан старый умный Нил. Его волну в певучем скрипе я эхнотенственно женил. 1915 год. Суэ. На небо восходит Суа, с востока приходит с улыбкой Суэ. Бледнее шатаются нашей земли, не могут набег отразить короли. Зовут Суэ князя Веспуччи, разит он грозою гремучей. Чепчасы шатаются, падая, победой Суэ окровавленно радуя. И вот Монтезума бледнее пришел и молвил: «О боги, вы вам дали идол», не смея сказать им: «О братья». Но что же, на нем уж железное платье Суэ на владыку надели. Он гордость смирил еле-еле, он сделался скоро темней и смуглей, он сделался черен, как пепел. Три дня он лежал на цветах из углей, три дня он из клюва калибри не пил,
на третий его на носилках уносит, как смерть их пришествие губит и косит. 1915 год. Смерть в озере. За мною взвод, и по лону вод, идут серые люди, смелые в простуде. Это кто вырастил серого мамонта грудью? И ветер далеких шумели стволы. Это смерть и дружина идет на полюдье, а за нею хлынули валы. У плотины нет забора, глухо визгнули ключи. Колесница хлынула мора, и за нею влажные мечи. Кто по руслу шел, утопая, погружаясь в тину болота, тому смерть шепнула: «Пая, здесь стой, держи ружье и жди-ка вот-а». И к студеным одеждам привыкнув, и застынув мечтами о ней, слушай, смерть, пронзительно гикнув, гонит тройку холодных коней. И, ремнями ударив, торопит, и на козлы гневно вся встает, и за речную конницей топит, кто на Висле Адоне поет. Чугун льется по телу вдоль ниток, в руках ружье, а около пушки, мимо лиц тучи серых улиток, пестрых рыб и красивых ракушек. И выпи протяжно ухали, Моцарта пропели лягвы, и мертвые, не зная, здесь мокро, сухали, шептали тихо: «Заснул бы, ляг бы». Но когда затворили гати туземцы, каждый из них умолк, и диким ужасом исказились лица немцев, увидя страшный русский полк. И на ивовой ветке извилин сноп охватывать лапой натужись, хохотал задумчивый филин, проливая на зрелище ужас. 1915 год. Бог 20 века. Как А, как башенный ответ, который час, железной палкой сотню раз, пересеченная игла, серея в небе точно мгла, жила. Пастух железный, что он пас, прочтя железных строк записки, священной осени векши, страну стадами пересекши. Струили цокот, шум и писки, бросая ветку, родите стуквы. Она, упав на коврик клюквы, совсем как ты, сокрывший века, молилась Богу другого века. И тучи проволок, проволок упали сего утеса на леса, и грозы стаями летали в тебе, о медная леса. Утеса каменные лбы, что речкой падали курчавясь, и окна северной избы воссозарял пожар красавец. Рабочим сделанный засей, и икс грозы закрыв в кавычки, священной печи жег привычки страны, болот, озер, лосей. И от брак болотных трезв, дружбе чужд столетий пьянец, здесь возник быстер и резв бог заводов самозванец. Ночью молнию урочно ты пролил на города, тебе молятся заочно труп высокие стада. Но гроз стрела на волосок лишь повернется сумасшедшим, могильным сторожем песок тебя зарыть не сможет, нечем. Железных крыльев треугольник тобой заклеван дологат, и разум старший, как невольник, идет исполнить свой обряд. Но был глупец, он захотел, как кость игральную свой день, провесть меж молний, после цел сойти к друзьям из смерти в тень. На нем охотничьи ремни и шуба заячьего меха, его ружья верны кремни, и лыжный бег его утеха. Вдруг слабый крик. Уже смущенные внизу столпились товарищи, его плащи испепеленные. Он обнят дымом, как пожарище. Толпа бессильна, точно курит им башни твердое лицо. Невеста трупа взор зажмурит, и после взор еще, еще. 3 дня висел, как назидание, он в вышине глубокой неба, где смельчака найти, чтоб дань его безумству снесть на землю, где бы? 1915 год. В холопий город парус тянет, чайкой вольницу обманет. Куда гнется эта тайна, золотая судно райна?
Всюду копья и ножи хлещут мокрые ужи. По корме смоленой стукать не устанет медный укоть. На носу темнеет пушка, на затылках хлопцев смушки. Что задумались о друге, или челна слабые упруги? Видишь, сам зашел на мост, чтоб читать приказы звезд. Да горят тем часом зори на смоле, на той кокоре. Кормщик, кормщик, видишь, пря в небе хлещется и зря. Мчитесь дальше на дощане, мчимся, мчимся, станичане. Море веслом и люски, мчитесь дальше по узки. В нашей пре заморский лен, в наших веслах только клен. На купеческой беляне браги груз несется пьяный, и красивые невольницы наливают ковш по вольнице. Голубели раньше льны собирала псковитянка, теперь бурные и сильны плещут точно сама бранка. 1915 год. Усадьба ночью Чингисхань, шумите синие березы, заря ночная Заратустры, а небо синее Моцарт. И сумраком облака будь Гойя, ты ночью облако Роопс, но смерч улыбок пролетел лишь когтями криков хохоча. Тогда я видел палача, я зирал ночную смел тишь, и вас я вызвал смелоликих. Вернул утопленец из рек, их незабудка громче крика ночному парусу изрек. Еще плеснула в сутки ось, идет вечерняя громада, мне снилась девушка-лосось в волнах ночного водопада. Пусть сосны бури омамайны и тучи движутся батые, идут слова молчаний кайны, и эти падают святые. И тяжкой походкой на каменный бал с дружиной шел голубой газдрубал. 1915 год. Ни хрупкие тени Японии, ни вы, сладкозвучные Индии черри, не могут звучать похороннее, чем речи последней вечери. Пред смертью жизнь мелькает снова, но очень скоро и иначе. И это правильно, основа для пляски смерти и удачи. 1915 год. Зверь плюс число. Когда мерцает в дыме сел, сверкнувший синим коромысел, проходит та, как новый вымысел, и бросит ум на берег чисел. Воскликнул жрец. О, дети, дети! На речь афинского посла, и ум, и мир, как плащ одеты на плечах старого числа. Если смертный морщит лоб над винно-пенным уравнением, узнайте, делает он, чтоб стать роста на небо растением. Прочь за стенок, глаз не хмуря, огляните чисел лом, ведь уже трепещет буря, полупоймана числом. Напишу в чернилах, верь, близок день, что всех возвысил, и грядет бесшумно зверь с парой белых нежных чисел. Но, услышав нежный гомон этих уст и этих дней, он падает, как будто сломан на утесы меж камней. 21 августа 2015 года. Конец.